Что делать, если ребенок не может соединить несколько слогов в слово и понять его? Если такое происходит, то это говорит лишь об одном, что ребенку на самом деле это сложно. И еще это говорит о том, что обучающий взрослых где-то перескочил через ступеньку, пропустил какой-то подготовительный этап. Что нужно сделать? Спускайтесь на шаг назад и отрабатывайте чтение слов из одного-двух слогов. Приучайте ребенка вдумываться в смысл каждого слова, не допускайте механического чтения. В этом вам помогут игры, в которых нужно подобрать картинку к прочитанному слову. Я разработала 4 таких набора. Читайте в описании подробнее.